лица наших уважаемых московских братьев всех приветствую. Сегодня мы собрались с вами на наш третий национальный ранг нашего большого братства Блэксмит. Всех очень рад видеть, что все добрались в добром здравии, на мотоциклах преимущественно, кто на машинах, к сожалению, кто не приехал, естественно, пообщаемся, выясним причины неприезда. 2022 год, на дворе клубу в этом году 25 лет. Сразу забегаю вперед, в первых выходных августа в Краснодаре будет проходить мероприятие, посвященное дню рождения нашего клуба с вами. Поэтому всех сейчас приглашаю, планируйте поездки, отпуски. Соответственно, первые выходные августа мы объявим, где это будет проходить. Это будет Краснодар либо окрестности. Мы сделаем хорошее большое мероприятие с приглашением гостей, посвященное нашему 25-летию. В этом году нам 25 лет, и, наверное, скажу откровенно и честно, нам есть чем гордиться. На сегодняшний день у нас 37 подразделений. Этот год мы сейчас начали считать, ран считаем самым основным мероприятием, поэтому сразу у вас сложилось, и всем передали, кого случайно здесь не оказалось. Ран является самым обязательным мероприятием в течение всего года. Потому что это то время, когда есть возможность встретиться лицом к лицу, наконец увидеть, сколько нас, увидеть действительно, что мы большое братство, объединенное одной идеей, одной целью, конечно, желанием проводить эту жизнь самым лучшим образом. Никто отсюда, как говорится, живым не выберется, и поэтому я думаю, разукрашивать нашу жизнь — это наше право. А лучше, чем большим количеством братьев, это не сделать. В этом году у нас открыто отделение Камышино, это Волгоградская область, соответственно, уже по Волге у нас представлено 4 чепцами. У нас открыто подразделение Саппорт-группы в Красноярске. Мы о себе заявляем уже открыто и явно в Сибирском регионе. На Галаужине вы все увидите, услышите. Все вручения состоятся на Галаужине. Наши ряды пополняются новыми мемберами, и каждого из вас я хочу видеть мембером и, соответственно, тем идейным человеком, который будет двигаться дальше, создавая эту историю. Сейчас пишется большая книга о 20-летии клуба, 25 лет на пробы в России, да, назовем это более интереснее составляется. Я думаю, что каждый из вас, естественно, получит какой-то образец книги, там много будет интересных фактов, историй, как он зародился, как он дальше двигается, что мы, каким сейчас пришли результатом и так далее. Побоюсь этого слова сказать, сегодня мы самый динамично развивающийся, наверное, самый крупный клуб России. У нас есть дружественные клубы, есть клубы, которые смотрят на нас с удивлением, кто-то с неприкрываемой завистью, много злых языков, много злопыхателей, но давайте разговаривать и двигаться дальше. В этом году не будет у нас Самани по ряду обстоятельств, так как Краснодарский край, регион сегодняшней истории, СВО, поэтому в избежание ненужных провокаций мы решили отменить. По прямой даже площадка 40 километров до Мариуполя. Решили перенести. Клуб продолжает пополняться мероприятиями. Каждое мероприятие, проводимое нашим клубом, это площадка для того, чтобы больше познакомились, больше узнали о нас и привлекли наших сторонников, соответственно,